Так, ребята, вот здесь мы сделали вот такую штуку. Значит, правый плюсовой, получается, у нас пошел на мотор. С мотора он пришел вот сюда. И вот отсюда, с разрыва, он пришел обратно на минусовой, на левый. Это у нас мотор X. Ну а здесь посередине, вот, левый это один концевик, а правый это у нас второй концевик. Там сзади электронная схема. Вот, защита, диода и защиты. Вот. После этого нам надо меню, привод, концевики левый, правый поставить нормально замкнутое 0. То есть они должны быть уже теперь нормально разомкнуты. Они у нас использоваться не будут, концевики. Я уже поставил 0. Так, и вот сейчас переходим в ручной режим. Я нажимаю вращение влево. Пошел привод влево, на восток. Вот мы движемся на восток. И я иду в левый восточный концевик, который сюда дойдет. Вот сюда. И у нас, по идее, остановится. Вот я его нажимаю. Мотор останавливается, то есть разрывается питание. Это левый восточный концевик. Правый у нас никак при этом не срабатывает, а левый срабатывает. Отлично. Проверяем теперь. Проверяем вправо. Стоп. Поехали вправо. На экране вправо. Движемся на запад. И я иду на западный концевик. Вот этот, получается, у нас он дойдет до запада, западного вот этого препятствия, и становится. Срабатывает. Левый никакого действия не производит. Вот такие у нас здесь концевики стоят. Но там у нас сверху промежуток, сюда может, вот видно, что текла вода. Видно, что по корпусу стекает вода на концевики. Тут надо сделать какой-то навесик. Это очень просто делается. Не могу понять, почему он не хочет сделать этот навесик. Хотя сюда просто на двух саморезах прикрутить кусок оцинковки и герметиком промазать. Вот. Этот не срабатывает.